Видеообзор фрезерного станка Optimum BF20 Vario. BF20 – это классический настольный фрезерный станок, хорошо подходящий для обработки небольших деталей из стали, чугуна, различных металлов и сплавов. Он хорошо подходит как для работы в маленьких мастерских, так и в условиях производственного цеха. Поставляется в группу В нашем случае это обычная модель со стандартным столом 500 на 180 мм. Существует модификация R с длинным столом 700 на 180 мм. Основные технические характеристики станка. Двигатель коллекторный щеточный. Мощностью 850 Вт. Работает от сети 220 Вольт. Приводной механизм шпинделя – это редуктор двухступенчатый. Верхняя ступень редуктора позволяет получить нам скорость от 150 до 3000 оборотов, нижняя – от 90 до 1480 оборотов. В пределах ступени оборота задаются по и отображается на кристаллическом дисплее. Смена направления вращения шпинделя осуществляется при помощи ручки на приборной панели управления. Выбор передачи осуществляется приключателем редуктора. Обязательно на выключенном станке. Конус шпинделя МК-2. Зажимная тяга М10. Фрезерная головка у нас поворачивается на плюс-минус 90 градусов. Ощущение рабочей зоны предусмотрен встроенный для ладейного стамочной светильника. Параметры инструмента. Диаметр сверления в стали 12 мм, рассверливание 16 мм. Торцевая фреза 3 мм и концевая 20 мм. Станок имеет два режима ручной подачи пиноли, жесткий с помощью рукоятки и точно микрометрический при помощи муховика на передней панели. При этом все перемещения вводятся на дисплей. Точность перемещения 1,00 мм. Также пеноля сращена фиксатором. Перемещение по осям. Стандартная комплектация ось X 280 мм. Модификация L 480 мм. Ось Y 175 мм и ОСЗ 280 мм. Все перемещения осуществляются по направляющим типа ласточных хвост. Они очень точные, закалены и шлифованы. Регулируются кленовыми планками. Также с помощью регулируемых маточных гаек по всем винтам можно полностью убрать люфты на маховиках. Направляющие защищены от попадания стружки с помощью защитного кожуха и защитной резинки. На столе для крепления снастки предусмотрено три т паза ширина 12 мм. Полезная нагрузка на стол 55 кг. Для отвода от СОЖ предусмотрен штуцер. Стол оборудован перемещаемыми упорами. Хорошо считаем очковое перемещение и фиксаторами. В целях безопасности станок оснащен большой размером защитным экраном с конечным выключателем. Также кнопка экстренной остановки шпинделя. Станок может быть оснащен ЧПУ, СВП, устройством цифровой индикации. Дополнительно мы предлагаем широкий образ таски, инструмента. С полным ассортиментом, а также ценами и наличием вы можете ознакомиться на нашем сайте.